Детское радио представляет. Коля, Тима, Женя, Маша, Константин, Сергей, Филипп, Вася, Оля, Зина, Даша, Джонни, Мэри, Сэм, Архип, Света, Ира, Лена, Петя, Витя, Марк, Денис, Антон. Много есть имен на свете, может, целый миллион. Что значит «наши имена»? Кипятош, вот я про имена думаю все. Почему всегда все так сложно? Погоди, а что ты имеешь в виду? Ну, вот мы с тобой говорим про имена, да? И вечно это квест какой-то. Надо долго разбирать имя по слогам, чтобы найти там какой-то древнегерманский или древнеримский корень. И тогда можно узнать, что оно значит. Ну нет, Веснушечка, далеко не всегда все так сложно и запутано. Конечно, есть такие имена, как ты говоришь. Есть даже имена, про которые люди точно до конца и не знают, откуда они взялись, что они значат. Вот именно. Но есть и простые, которые слышишь и сразу знаешь, что оно значит. Да не, не бывает. Бывает. А как же имя Вера? Ой, точно! Хотя кто знает, а вдруг оно притворяется и на самом деле какое-нибудь древнегреческое. А мы только думаем, что все просто. Ну, ты на самом деле не зря такая подозрительная. На самом деле имя Вера из Древней Греции, но при этом оно русское. Что-то ты меня запутал окончательно. Видишь ли, в Греции было имя Пистис, которое переводилось как «Вера». Но вместо того, чтобы заимствовать его из греческого языка, у нас просто взяли слово «Вера» и сделали из него имя. Ого! Оно и заимствованное, и незаимствованное одновременно. Получается, что так. С говорящими именами такое бывает. У нас еще есть Надежда, Любовь. Ага, интересно, а эти имена во всех языках так переводили? Получается, они везде звучат по-разному? Угадала! Только с одной оговоркой. Европейские языки, в общем-то, довольно похожи, поэтому и имена получились похожими. И как же зовут Веру, ну, например, в Англии? Фейт. От английского слова «вера». А в Италии? Феде. А в Испании? Фе. Ничего себе! Действительно разные, но похожи. А имени Вера совсем-совсем нигде больше нету. А чего ж? В славянских языках оно звучит одинаково. А еще некоторые заимствуют из русского, так что... А еще некоторые заимствуют из русского. Так что в той же Англии может быть и Фейт, и Вера. Получается, они могут даже не знать, что у них одинаковые имена. Как же все-таки интересно узнавать историю имен. Что значит «наши имена»?